Значит, пользуясь моментом, что э, здесь находятся и руководители предприятий города или же их замы, э, и хотелось бы обратиться к руководителям предприятий всех форм собственности. Сейчас я проводил э, оперативку с коммунальными предприятиями. Вы знаете ситуация, э, какая у нас э, состоит с наружным освещением. Что у нас нет денег на проплату, а нужно на сегодняшний день порядка 40 тысяч нужно проплатить за должность плюс порядка 8 тысяч за подключение. Грубо говоря, где-то необходимо 48 до 50 тысяч гривен. Сейчас я проводил оперативное совещание значит, и договорились до того, даже сказать, самые у нас маленькие, небольшие коммунальные предприятия, типа вот КШП, допустим, рыночная торговля, готовы проплатить на расчетный счет э, в ПЖРО э, финансы для того, чтобы собрать, саккумулировать финансы, заплатить Облэнерго за э, задолженность и тем, таким образом включить свет. Э, значит, э, я обращаюсь к более крупным предприятиям, не таким мелким, как у нас коммунальные, не таким бедненьким, скажем так, о том, чтобы сказать, поучаствовать в этой акции. І буквально сегодня к вечеру, завтра с утра будут розслаблены письма по всім предприятиям города і попрошу сказать, помочь хто сколько може, щоб ми скать насобирали суму 50 тысяч гривень, і все-таки зажгли світ городе.